Кове відкриття є найвищим досягненням будь-якої науки. Сенсація в історичному світі. Будівельні плити зі стін і башт однієї з найвеличніших пам'яток історії архітектури і фортифікації Білгород-Дністровської середньовічної фортеці змусили по-новому прочитати хронологію її будівництва. Дослідник молодий одеський вчений Андрій Красножон торік опублікував першу в Україні наукову роботу фортеця Білгород, а Карман на Дністрі. Історія будівництва. З 2007 року кандидат історичних наук провів у фортеці сотні напружених годин, які дали йому багато відповідей на питання про давню споруду. Середньовічний Білгород справжній феномен на всьому просторі східної Європи. За часів свого розквіту у гирлі Дністра був одним з найкрупніших у цій частині континенту. Його населення становило до 20 тисяч чоловік, що можна порівняти з кельном того ж періоду. Тут на нижньому Дністрі був жвавий міжнародний торговий порт Східної Європи. Через нього проходили торговельно дипломатичні шляхи із Криму, Східного Середземномор'я, Малої Азії, Угорщини, Молдавії і Польського Королівства. Від прославленої багатого середньовічного міста з багатонаціональним і підприємливим населенням з високою міжнародною репутацією і торговою і політичною до нашого часу дійшли лише фортеця і два храми. Монографія Андрія Красножона заповнила велику білу пляму, яка була саме на будівельній історії Акерманської фортеці. І зовсім випадково історику трапилась книга про історію вірмен на півдні України. Там була кольорова світлина із зображенням плити, на якій був викарбований крест, схожий на вірменський хачкар. Андрія зацікавила ілюстрація. Це була одна з плит зі стіни Акерманської фортеці. Вони вважались втраченими останні 100 років. Я издал монографию по истории и архитектуре Белгороднестровской крепости. И буквально через полгода после издания, а это был многолетний труд, очень тщательная подготовка, собраны были все имеющиеся к тому моменту материалы, и архивные, и они опубликованы, и археологические, и эпиграфические, в том числе были публикованы теплиты. И, в принципе, я там совершенно четко написал, выразил общеизвестную точку зрения, что плиты утеряны, и их местонахождение уже неизвестно. Практически сто лет последнее упоминание о том, что они хранятся в Одесском археологическом музее, музеями древности, да, датируется 1912 годом, с тех пор их след утерян, и вот все носятся и спрашивают, значит, а где же эти плиты, вот от румынской научной общественности до украинской, российской, да. И фактически ученые на протяжении последних вот этих вот ста лет они использовали в своих студиях имеющиеся фотографии, которые ну, опубликованы были первые издателями одесскими историками, эпиграфистами в 80-х годах XIX века, ну и, собственно говоря, румынскими исследователями, которые приезжали в Одесский музей и видели эти плиты в конце XIX-начале XX веков. Вот и все. Это редкие, редкие экземпляры, хранящие на, себе, на своих, собственно говоря, плоскостях тексты, связанные с происхождением тех или иных участков крепости. И даты там существуют собственно, донаторы или ктиторы, кто, собственно, строил э, этот участок, кто давал деньги или кто проявил инициативу, и дата. То есть это очень важные, важные сведения, учитывая, что в письменных источниках мы и во всяких других не имеем никаких сообщений о времени, основания и этапах строительства Белогнездровской крепости. Вот поэтому эти плиты играли всегда, начиная с самого первого момента их обнаружения на стенах Белогнездровской крепости в первой половине XIX века, играли самое... Важне значення. А керманські плити предмети, в яких зацікавлена і Румунія. Під час Великої вітчизняної війни вони були вивезені до цієї країни, а по закінченні радянські війська повернули їх. Але чомусь не до Одеського археологічного музею, а до Херсона. Для румунської сторони це свідоцтво панування на півдні Бессарабії, територіальна приналежність Білгорода до Молдавії. Крім того, що місто входило до Молдавського князівства у середні віки з 1918 по 1940 рік і з 1941 по 1944 територія була під Румунією. А після війни увійшла до складу України Одеської області. Пліти самі по собі вони оказались якраз м'якаса жертви таких політичних определенних даже где-то. Ну, интриг, что ли, или заангажированности, даже точнее будет сказать, поскольку они просто-напросто, судя по документам, хранящимся в музее, были вывезены из Одесского археологического музея в Румынию, видимо, вместе, как мы можем предположить, с отступающими румынскими войсками. Потому что это элемент национальной гордости для румынской историографии, э, в том числе и вся эта крепость, э, выстроенная румынскими, или как они считают, то есть молдавскими Правителями середньовіковими в 15-му плити ретельно збережені у фондах Херсонського обласного краєзнавчого музею. Кам'яні брили стали для науковця чимось на кшталт розетського каменю для єгиптологів. Як лінгвісти розшифровували єгипетські іерогліфи за трьома ідентичними текстами, які були на древній плиті, так і молодий вчений прочитував віднайдені акерманські плити. Я власне, вже поїхав сюди, я приділив, коли приїхав сюди, то з любовне зелені. Руководство. То есть я когда сюда зашел, конечно, с трепетом обнаружил, что сохранилась вся коллекция этих белгородских плит, и она здесь вся стоит, и слава тебе, Господи, значит, в непотревоженном, неповрежденном виде, и вот начали с ними работать. И вот уже практически год идет эта работа, очень тщательно, скрупулезно, с привлечением совершенно различных консультантов из Москвы, из Киева. Из, из Греции, то есть связанных, собственно, с эпиграфикой, да, в первую очередь. Слова благодарности просто в адрес администрации музея Херсонского, которая это все дело, ну просто вот, вот она сохранила, и более того, что интересно, да. Заходишь в фонды, а все плиты вот стоят вместе. То есть эти, эти плиты не в разброс находились, а белгородская коллекция вместе. Вот, видимо, как их в 1944-м сюда поставили, так они, видимо, и стоят. То есть, совершенно э, тщательное отношение к. У сучасних умовах і досліджувати стало простіше. Слова викорбувані без пробілів, так званою лігатурою. І при світлі однієї керосинової лампи досліднику 19 століття було важко вгадати істинний зміст написів. Дуже складна в'язь. І некоторі букви мають слід в один узор, так звані лігатури. И не всегда достаточно просвечивать эту плиту только с одной стороны. То есть, конечно, в идеале это надо делать со всех четырех сторон. Давайте фотографию, соответственно, с четырьмя разными подсвеченными сторонами. Но вот в публикации в 19 веке была только, вот, только один вариант. А многие из букв, помимо всего прочего, еще и повреждены в результате того, что прошло много времени. Ну и вот попробуйте по этим фотографиям, да еще не самого высокого качества, убедиться в том, что тот первоиздатель действительно прав ну, на правах того, кто, собственно, с этими плитами и работал. Да? Или вы его будете критиковать по фотографии? Ну, то есть первый вопрос, который вам задаст оппонент, это «А вы видели плиты?» Ну вот даже если вы и правы. Собственно, в Румынии вот один товарищ э, угадал там некоторые, ну угадал, прочел правильно по фотографиям некоторые строки, э, которые в одной из плит, которые раньше никому собственно почему-то не давались. Ну и вот критика и последовала. Мол, ты классика, значит, который работал с плитой, критикуешь, а сам, значит, вот по фотографии по его работе. Что это такое? Конечно же это не дело. Сегодня вот работая с оригиналом, я могу сказать, что он был прав. Этот румынский исследователь вот в этой в этой части он вот угадал. Действительно, молодец. То есть это просто ну по фотографии это, это просто ну, не, не чудо, но очень внимательность у него большая, высокая. Вот. То есть поэтому очень важно именно работать с оригиналами и очень важно пересмотреть таки, да и очень важно перепроверить то, что фактически было сделано до нас. Перша найдавніша плита 1440 року. З неї власне і почалося не випадкове, випадкове наукове відкриття. Плита грецькою мовою, причому слова, викорбовані з орфографічними і граматичними помилками. Тому вчений припускає, що різьбяр виріс в аспро Кастрон в білому місті грецькою, а не приїхав із Греції. Плита 1440 року на грецькому мові нам вперше дала, дала такое. такой интересный, такой интересный признак автономности этого города в 15 веке, в 40-х годах имеется в виду 15 века, вплоть до начала правления Штефана Великого. Это признак следующий. Там на греческом идет название города Аспрокастрон, что встречается также на монетах и миссиях, которые археологически находят на памятнике на протягом, от, всього періоду І там, теж, на там дано названня Візантійський хрест зі слов'янськими скороченнями Ісус Христос, який був помилково прийнятий за вірменський камінь хрест Качкар, тільки вказує на те, що давні релігії були синкретичними, поєднували елементи різнорідних навчань. Текст на грецькому, крест візантійський, все логічно. Наверху собственно, обозначена молитва раба Божия Федорки, Далее, самая любопытная строка. Здесь написано, что по старой версии построена данная крепость. Гегонен топарон каструн. Так вот, это вот слово «гегоны», видите, оно обозначено тут, некоторые буквы в сколе. Либо «гегонен», вот здесь заканчиваем его, либо «гегон», Н. То есть вот это вот окончание может быть просто не стоит его приписывать к первичному слову. Вы же понимаете, что между словами нет промежутков в этой манере письма. Вот это вот и большая трудность сегодня. То есть гегонен или гегон-н-н. В первом случае свершилась эта крепость, во втором свершилась в этой крепости. Предлог «н» — это «в», вот из-за этого предлога, из-за двух букв, меняется вся историография по существу и весь, все отношение на, да, к хронологии Средневековой крепости. Вот с этим еще придется работать. То есть, если речь идет о молитве, мы можем таким образом текст понять. Молитва раба Божьего Федорки свершилась в этой крепости во времена правления благочестивого там, достопочтимого Стефана Воеводы жупана магистра, защитника Аспро Кастрон, то есть Белгорода по-гречески, да, в году 1440 Богородица значит, защити Рабов Божих. Це плита з головної брами Акерманської фортеці. На кілійських воротах залишилась ніша від цієї плити. Тут явні ознаки молдавської присутності. Державний герб у вигляді тура з сонцем і місяцем між його рогами. І відповідний властивий цьому періоду орнамент. Великолепна сахранності, букви практичні зображення не повреждено. Ось Отечний е, державний молдавський герб, хоч Штефана Челмарі. Стефана Великого. Угу. Вот лилии, щит, фасции, так называемые, голова Тура, лилия, признак, значит, государственной власти, орнамент соответствующий, значит, в стиле того времени и символы луны и месяца. И между рогами голова, между голова Туры обязательно вот содержит звезду. Да? Сам текст занимает по традиции меньшую часть. И вот мы видим, что Видите, речик не справился еще с задачей, он вот некоторые буквы вынужден был вынести на поля. Тоже весьма такая м -м, специфическая, э, специфические признаки. Мы, это был один из дополнительных аргументов в пользу того, что работал, в общем-то, такое ощущение, что человек незнакомый с текстом старославянским. Но ну, видите, вот первая строка, она крупнее буквы, потом они мельчают. Вот. Но мы думали, может быть, это вот аргумент в пользу подделки. Саме ця плита викликала багато підозр у науковців. Датування від Різдва Христового не було прийнято у 15 столітті. Текст старослов'янською офіційною мовою Молдавського князівства, але дата бентежила науковців після порівнянь з розмірами ніші на Кілійській брамі і аналізу будівельного розчину на тильному боці. Сумніви відпали. Плита поначалу визвала огромне подозріння, очень серйозне підозріння в її ну, да, оригінальності, тому що. при проверке и работе с оригиналом стало понятно, что те датировки, которые давали прежде исследователи, эпиграфисты, были неверны. Плиту датировали то 1438 годом, то 1474, и, наконец, в историографию вошла и устоялась версия Богдана, а это плита 1476 года. Однако меня сразу смутило при работе с ней следующее. Она-то на старославянском языке изображена, а вот в старославянском, текст имеется в отсюда высечен, а вот в старославянском языке это исчисление ведется, как и сегодня в церковно-славянском, да, в церковно-славянской традиции, православной церкви и так далее, мы знаем. И в средние века в Государственной канцелярии Молдавского княжества и так далее. От сотворения мира. То есть некоторые страны, например, Польша там, в 14-15 век уже э, перешла на летоисчисление от Рождества Христова, что и сообщалось в случае переписки с польским, например, королем в молдавских грамотах. Э, либо давались двойные датировки, но нет ни одного документа письменного эпохи Штефана Великого, ни одного известного нам какого-то эпиграфического источника этого периода, да и, пожалуй, для всей истории Молдавского княжества XV века, в которой мы бы видели, вот в источник, в котором мы бы видели датировку от Рождества Христова. Вот в этой плите именно так и есть. Там стоит дата в старославянской транслитерации 1482 год. Более того, чтобы сомнений не было, рещик еще и написал ⁇ В год воплощения Господа ⁇ Воплощение Господа ⁇ это Рождество, выражаясь современным языком. То есть, конечно же, первое впечатление, что это фальшивка. Да? Тем более, что эта плита не была снята со стен, ее нашли случайно во дворе в 300 метрах от крепости в 1886 году. И, и значит, там еврейская семья Трахтманов значит, нашла эту плиту, они пытались продать этому Качубинскому исследователю из общества истории древности, за бешеные деньги. Они хотели по 50 рублей, по червонцу с буквы, вот, хотели. А в итоге, ну, вы представляете себе, зарплата по тем временам хорош, хорошо оплачиваемого рабочего, это 13 рублей в месяц. Они хотели по червонцу с буквы. Сторговались до 50 рублей за всю плиту. Значит, забрали они эту плиту. Причем Трахман, он говорил, что если вы не купите, то я ее продам румынам. Ну, наши, соответственно, значит, ее... А, а, были аргументы весомые, и наши ее, значит, все-таки забрали. Третья плита найменша, але містить багато цікавих свідчень. На ній выкарбований родинний герб правителя Молдавії, господаря Олександрело II. Вот одна датируется 1454 годом, она была по-разному, скажем так, интерпретировано разными исследователями. Первоиздатель наш, Кочубинский, в XIX веке не совсем верно оценил текст и перевел, расшифровал. А румынский знаменитый эпиграфист Богдан точно определил, что в тексте упоминается про коллапс станчул один из самых долговременных наместников крепости и очень известная фигура, очень весомая в политику Молдавского княжества XV века. Вот он, собственно, построил эту башню в марте месяце, через год после взятия Константинополя, и буквально за пару месяцев до прихода турецкой эскадры в Белгород, то есть те войска, которые брали только что Константинополь, вот сейчас должны были взять Белгород. И эскадра Тимиркая зашла, собственно говоря, в Черное море, направилась к Белгороду, и вот эта башня была в частности выстроена в контексте ожидаемой осады, о чем мы, что мы, собственно говоря, и видим вот, и понимаем из текста плиты. І крепость виджала цю осаду. Ця плита не має прямого відношення до будівництва фортеці. Вона розповідає про зведення монастиря за часів правителя Штефана Великого. Православна церква 15 століття збереглася до наших днів. Її називають у народі грецькою. Зараз вона носить ім'я Йоанна Претечі. На перший взгляд, доволі важкий текст, але він розшифровується. І до речі про те, що, значить, в дні. богохранимого, значит, тихолюбивого воеводы земли молдавской, сына Богдана, значит, Стефана воеводы, имеется в виду Стефана воеводы, это Стефан Великий. Поча и сверши, то есть это начал, начал и закончил. Сий, вот это вот самый ответственный участок, вот тут вот, собственно говоря, S, «и», C, MON, M, O, N, и буковка S пошла. «монс». И окончание. Тут облом у нас есть, да, обломанный участок. Можно предположить, что была буква Т, И, да. И в конце, на следующей строке уже окончание слова, перенос РИ. То есть не во множественном числе, а имеется в виду как Уменьшительно это имелось в виду да, то есть место мягкого знака. Ее на, на стенах крепости не находили. Эту плиту передали в дар Одесскому обществу истории древности местный руководитель гимназии Афанасьев. А ему подарили, как он выразился, принадлежало некому монастырю, некой церкви. Вот, значит плита, которая бежала некой церкви 15 века, в то время как в мусульманском, находившемся под мусульманским владычеством турецким Акермане, была лишь единственная православная церковь, это греческая 15 века, о которой я говорил, да? которая могла содержать и хранить плиту 15 века. Уж не соборы, которые заложены были и церкви при русских после 1812 года. Да? Так от, плита могла прижити тільки її. У православному храмі на самому березі Дністровського лиману побували і наукові співробітники обласного краєзнавчого музею. Після того, як плити Акерманської фортеці стали предметом наукового дослідження Андрія Красножона, народилась думка про екскурсію наших музейників до одного з найдавніших міст України Білгород-Дністровського. Я э, рад показать э, сотрудникам музея э, вот те места, фактически с которыми связаны вот эти вот плиты, э, и э, мне кажется, что вот это вот процесс идентификации, скажем так, самой плиты, которую они знают по фондовым коллекциям, вот с местами расположения, вот это очень трогательный волнующий момент. Незважаючи на проливный дождь и сильный ветер, херсонская делегация видвидала и саму окриманскую фортецю. Андрей Красножон и краезнавец Александр Марк. Провели екскурсію для співробітників музею. Всього на стінах і баштах фортифікаційного укріплення було чотири будівельні плити. Вони вказували на підготовку до чергової облоги. Всі три плити були поставлені спеціально, ну, точніше, вони, вони маркують строїтельні періоди, які е, визвані були укрепительные, да, ожиданием очередной осады. Ну, в сороковом году они ожидали, что татары придут, и татары действительно пришли, но на, Керма... на Белгород так и не рискнули посягнуть, а спалили два города Берлат и Васлуй в 200 километрах, это нынешняя территория Румынии, господарские города. В 1454 году они готовились к встрече с эскадрой Тимиркая. И третья плита 1402 года маркирует собой период, связанный с ожиданием э, нападения турок на Белгород уже во главе с султаном Байзедом II, которое действительно состоялось и на этот раз закончилось успехом для турок крепость Пала. В экскурсию входило спілкування с коллегами. В краезнавчивом музее Белгород-Днестровского речи рассказывают про историю Белого міста, а таким найчастіше называли его через те, что зведений был из местного Вапникку, города, который существует уже 25 веков. Античні амфори і кіліки, предмети черніхівської культури, артефакти молдавського володарювання і часів старого турецького кермана, періоду російсько-турецьких воїн – кінця XVIII століття. Всього 80 тисяч матеріальних предметів зберігає краєзнавчий музей. До фортеці у керманців так називають себе жителі Білгорода ставлення особливе ревниве. Тому для краєзнавців знахідка керманських плит і наукові відкриття пов'язані з ними дуже важливий факт. Ми завжди обращались к публікаціям революционным именно там впервые они были опубликованы представлены сфотографированы и прочерчены и вот э, впоследствии как бы прошла такая информация что они где-то были утеряны и вот сегодня э, получив информацию о том что эти плиты хранятся в э, херсонском областном музее конечно, Для я думаю, що для науки і для істориків, які займаються этой проблемою, це, звісно, велика находка нове прочитання керманських плит, і головне те, що вони збережені неушкодженими, викличе неабиякий інтерес і серед краєзнавців, і жителів Білгорода на Дністрі. когда экскурсоводы, которые проводят экскурсии по Керманской крепости, показывают на пустые выемки и говорят о том, что здесь были когда-то плиты, на которых что-то там было написано. До конца никто не мог понять, что там написано. Ну, какие-то отрывки, которые передавались из уст в уста, от экскурсовода до экскурсовода. А сегодня мы имеем возможность реально узнать, не то что узнать, и прочитать, и потрогать их руками, и с помощью руководства музея херсонского краеведческого музея, если нам будет позволено сделать копии и привезти их в город, показать их жителям города, то это будет, наверное, одно из Ну не побоюсь слова історичних событий для жителя Германа. Прочитання текстів на першоджерелах це революція в загальновизнанні історії будівництва державної пам'ятки, історії архітектури фортифікації, Білгород-Дністровської фортеці. За два з половиною тисячоліття вона ставала домівкою для багатьох народів, тому наукові відкриття мають міжнародне значення. Епіграфістам і історикам України, Росії, Молдавії, Румунії Туреччини. Наукова робота Андрія Красножона відкриє нові факти для дослідження історії народів.